Всем приветики, с вами Свити с канала Няша 123. Да, уху! И да, у меня появилась собачка. Да, извини, что без заставки. А. Вот что со мной делать, я не знаю, что со мной делать. Мне не лень, просто мне скоро идти в школу, а потом я не смогу сесть. Ну вот, я проснулась в 6 часов, сейчас 8 у нас. Не скоро шло. Да. Ну вот. Извините за такой облик, что фона, что это. <laughs> а, Творит что здесь? Она у меня только вчера появилась ночью в ноль Или в 10 часов. Можно так сказать. И да, хоча конкурс эм, Я хочу конкурс устроить через 36 подписчиков вы спросите, когда же итоги? Итоги, когда 40 подписчиков. Что там нужно сделать? Там нужно нарисовать меня. Если вы нарисуете с такой же прически, тогда плюс балл будет. Будет, да-да-да. Ну, например, вот вы просто нарисовали Свети Петров, там, там, нарисовали ее просто, это будет просто балл. А если еще плюс баллы у кого-то будет здесь, тогда особенно будет первое место. Да. Нужно вот эти. Вот это, вот это. Она должна белая. Да, я заметила, что она в мультике желтая, а так она белая. Может, это новенькая поняшка? Я не знаю. А это круто будет. Так какие-то марки одинаковые. А, вот. Вот такой прической можно сделать. Вот. Такая я. Можете аксессуар какой-то нарисовать. это уже будет балл плюс 2. Да, кто наберет там, наберет 20 э, бонусов, ну там сделать, если вы хотите 20, тогда нарисовать мне такую, с такой прической. Вы можете ее вот так сделать, либо просто так. По-любому, с таким хвостиком, с такими метками и глазиками. Еще и вы можете сделать там фон, это будет еще плюс 5 баллов. И, и вы можете там сделать мне там кексики, конфеточки, что вы захочете. И можете даже канал свой подписать или даже свою русском вместе со мной. Теперь это ваша фантазия. Да, главное 20 подписчиков. 20. Если вы заработаете 20 бонусов, тогда вы получите точно первое место и письмо лично от меня. Да. Кто нарисует там просто, там бун -бун или ропс, получит 5 бонусов и получит второе, третье место. А кто нарисует с такой прической, то да второе место. Да, кто же у нас будет на первой. Да, это будет за время. Я слежу за каналом. Да. Да-да. Слежу. да да И давайте тебе начнем с таксы. Мои таксы, таксы, таксы. Так, такса. Так, сейчас. Я за Тошка. Тоша. Тоша, Тоша. Плохо, видно, конечно. Вот, она спит еще. Вот она тушка. Она обороты таксы. Вот. И собачка появилась. Да, котенок тоже. Я вам котенку Потом покажу. Так. Ну, собачку она у меня не будет жить, потому что мама просто взяла. Мама сегодня фотку в интернет подаст. Ну, потому что потеряла собачку, она нас поживет где-то неделю. Вот. Мы отойдем. Хозяина. Но она к нам уже привыкла. Я еще не знаю, как я буду ну, идти на улицу, в школу. Она побежит, будет хныкать. Но она пока что спит. Это хорошо. Пусть дохнет. Вчера ночью. Она спит. Ой, такса. Какая такс. Не плохо видно, конечно. А, вот так вот. Все вот так вот, вот так вот. Вот так а, Да, еще раз извиняюсь за это все. Так что всем пока. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, ставьте лайки, кто любит собачек. Пока-пока. Тоже, -пока. скажи. Дож. Пока. Тошка, Кстати, это мальчик. Маленький. <сосит> Тошечка. Тошка. Тоша, Тоша. Ой, ушки. Тошка. <сосит> ой, лавка. Ой-ой-ой. Только не загрызь меня.